зовут Слава, и вот этот стишок моего собственного сочинения. Называется он «Первый снег». Летит белый снег, накрывая поля. Сегодня проснулся я рано с утра. Гляжу я в окошко, и снег там летит. Так чуждо, но весело вьюга жужжит. Пришла к нам зима, прилетят холода, но скоро пройдет и наступит весна. Молодец! Молодец! Есть еще у нас? Или у тебя продолжение?